Если ты не можешь ясно объяснить простую мысль, не удивляйся, что тебя не уважают. Люди не тупые, просто ты говоришь не так, чтобы тебя слушали. Голос — это не просто звук, это маркер твоего Статуса. в глазах людей. Если ты хочешь говорить четко, то начни с внутренней тишины. Ведь без этого ты будешь путаться в словах. И самые уверенные люди, которых я знаю, не играют роль. Они просто знают, кто они, и это видно по каждому их слову. Меня зовут Джалал, это канал про харизму, и досматривай до конца, чтобы не пропустить свою трансформацию. Погнали. Ты когда-нибудь пытался объяснить что-то важное, а в ответ пустые взгляды, или тебя игнорируют, или перебивают, или делают вид, будто тебя вообще не поняли. И вот ты идешь домой с мыслями: может, и я тупой, может, и я ничего не стою. Остановись. Ты не глупый, ты не неуверенный, ты просто не знаешь, как именно нужно выражать свои мысли. Да так, чтобы тебя слушали, уважали и понимали. Сегодня я расскажу тебе пошаговую систему, которая поможет моим зрителям становиться харизматичнее, яснее, влиятельнее и более ускоренно продвигаться по карьере, просто начав говорить по-другому. И это все не вода, это психология, голос, статус и реальная структура мышления. Когда тебя не понимают, это не всегда про других, это про твою форму подачи. Парадокс: у большинства людей мысли в голове четкие, но как только их нужно сказать, начинается «ну», «типа» и так далее. Почему так получается? Потому что раз, мышление не структурировано. У тебя есть идея, но ты не знаешь, с чего начать. 2. Ты боишься быть осмеянным. И включается самосаботаж. И 3. Ты не тренировал язык влияния. А ведь этому реально учатся. Простой пример. Попробуй вслух описать то, зачем тебе повышение. Если ты начнешь «ну, я думаю, возможно», считай, что ты уже проиграл. А теперь внимание. Все эти техники не врожденные, и все это можно развить. А как это сделать? Сейчас мы это и разберем. Как научиться формулировать мысли ясно? Шаг 1. Структура мышления. Если мысль — это сгусток некой энергии, то язык — это провод, по которому ты ее передаешь. И у большинства он слабенький и искрит. Чтобы тебя понимали, тебе нужно использовать структуру ППР. Позиция, что ты думаешь, причина, почему ты так считаешь, и результат, к чему это приведет. Пример. Я считаю, что встречу нужно сократить. Это ваша позиция. Потому что мы теряем концентрацию уже через 20 минут. Это причина. А значит, эффективность команды падает. Это ваш результат. Четко, ясно и по делу. Шаг 2. Убери мусорные слова. Из них «ну», «как бы», «типа», «короче», «блин», «честно говоря» и так далее. Запиши свою речь на диктофон и вычеркни вот эти самые слова. И ты удивишься. Каждое слово работает либо на тебя, либо против тебя. Шаг 3. Говори коротко, с паузами. Паузы — твой лучший союзник. Люди думают, что чтобы быть умным, надо говорить много. Но уверенность — это спокойствие и пауза, а не болтовня. Как говорил Черчилль, короткие слова и короткие фразы делают длинное впечатление. Шаг номер 4. Практика зеркала и микрофона. Каждый вечер бери одну мысль, хотя бы одну, и озвучивай ее четко и с выражением. Или открой Telegram и запиши себе голосовое сообщение, долгое, да такое, чтобы ты выговорился просто насколько тебе позволяет твоя речь, а затем послушай, исправь и повтори заново. И так по кругу, пока ты не заметишь явный результат. А тренировка речи, как и тренировка в зале. И результаты видны уже через неделю.
Кстати, то, что ты слышишь сейчас, только часть того, что я даю. В моем телеграме я рассказываю, как развить харизму, даже если ты стесняешься. Как поставить голос, чтобы тебя слушали с первого твоего слова. Как выглядеть и звучать на 10 из 10. Не наигранно, по-настоящему. И то, что нельзя говорить на YouTube. Личные истории, живые примеры и разборы ситуаций. Там же личные консультации со мной, где ты получаешь возможность индивидуально проработать все свои вопросы с человеком, который в этой сфере уже много лет. Ссылка в описании, проверь, а также на экране, если что. Я думаю, это будет действительно важным вложением в твою жизнь. Кстати, телеграм-канал бесплатный. Внутренние причины неясности. Иногда причина того, что ты не можешь четко говорить, не в технике, а в психике. Ты боишься быть непонятным, отвергнутым и осужденным. В детстве тебя могли перебивать, или ты видел, как говорящего не слушают, и теперь подсознательно ты думаешь: лучше молчать. В таких случаях я рекомендую устную практику. Озвучивай себе хотя бы каких-нибудь 5 мыслей, но четких и по разным темам. В таком случае ты будешь тренировать свои мыслительные процессы, описывать все вокруг новыми словами, а также работай с голосом, потому что голос передает твое внутреннее право говорить. Есть отдельное видео на канале «Как обрести внутреннюю уверенность и харизму». Посмотри после этого ролика, ссылка внизу, а также напоминание возможно. Оно дополняет эту тему просто идеально. Энергия слов или как влиять своей речью. Слова — это не только передача смысла, это энергия. Когда ты говоришь с верой, с внутренним достоинством, тебя слушают иначе. Простой пример. Мне кажется, это неплохо. Против. Это хороший вариант. Я его предлагаю. Кто звучит увереннее, кто ведет, а кто подстраивается. Слова формируют твой статус и даже твой доход и твое будущее. Поэтому прежде чем говорить, почувствуй ценность вот этой мысли. Уважай все-таки себя и прояви это в своей речи. И говори с намерением быть полезным, а не понравится. Самое главное – корень уверенности. Теперь серьезно. Я обучаю голосу и харизме, речи. Но знаешь, что я заметил? Самые уверенные, спокойные и ясные люди – это те, у кого внутри есть опора, которая глубже, чем психология. Это внутренняя система координат. Твое понимание, кто ты, для чего ты и кто тебя ведет. Я видел, как ислам меняет людей. Тревожных в спокойных, растерянных в собранных, стеснительных в лидеров, без давления, без показухи. Просто когда ты ощущаешь связь с Творцом, тебе не нужно доказывать, что ты чего-то значишь. Если тебе это откликается, поищи, почитай. Никто тебя не заставляет. Но иногда ответ не в новой технике, а в старой истине. Подведем итоги. Ты можешь продолжать бояться говорить, или можешь начать управлять своим голосом, своей речью, своей жизнью. Подпишись на канал, здесь я даю только то, что работает. А если хочешь углубиться, жду тебя в Телеграм. И до встречи. Ассаляму алейкум.